Вітаю, друзі, ви на каналі Паралельні Світи. Мене звати Анастасія Великоїван. А на зв'язку з нами астролог Влад Рос Влади. Я вас вітаю і хочу поговорити про нашого улюбленого одіозного політика Дональда Трампа, який дав Росії 10 днів від сьогодні, аби завершити війну в Україні, тому що далі будуть санкції. Що зробить Трамп з Росією через 10 днів? І чи давно може зробити щось взагалі дієве проти Росії, чи це знову просто голосні? заявы, какие мы уже в котрый раз чуем. Ну, я бы так сказал, ничего он не сделает, это бла-бла-бла, пароли, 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 все слова, угу. слова. Мы же понимаем, что у него есть прозвище, да, так. Вот. Как вы понимаете, это всегда он облажается в самом конце. Да, вот. угу. а но с другой стороны, что он может сделать, вот, вот если бы я был его советником, и я был бы, например, Марком Руби, я бы сказал, там агавки. Вот это самое серьезное, что только может действительно Москву э, на какой-то уровень переговоров о мире повести там и так далее. Да? Там агарки. Поставка в Киев, в Украину, там агарки. Вот я бы вот так бы заявил. А все остальное, это, знаете, это пароли, пароли, слова, слова вообще. Ну, это все ничем не закончится, да. Ну, он, конечно же, он сейчас может объявить, значит, всеобщее эмбарго нефти и газа, но он не может достигнуть достигнуто быть в один момент. Это может быть постепенно. Да? То есть сначала Индия перестанет покупать нефть у Российской Федерации, потом там Турция, Бразилия. Но это все время-время, и это не улучшится, как мы понимаем, в эти 10 дней. Но, с другой стороны, мы понимаем, что ровно 10 дней, это 9 августа. Вы помните, что есть такой город в Японии, Нагасаки, который умер от ядерного оружия Соединенных Штатов Америки. Наверное, он годовщину і все все йде туди, куди так августа цікаво Подивимося, що дійсно буде через 10 днів. Проте, поки що, ми не маємо томагавків. Ми маємо щоденні обстріли України з боку Росії. Власне, хочу запитати у вас, чи продовжаться обстріли ворога по містам у серпні місяці. Які дати можете назвати найнебезпечнішими, і які міста будуть під прицілом ворога? а Ну дивіться резко різка то поменялось в сознании и мозгу Российской Федерации. Мы понимаем, что Медведев ушел в запой и объявил войну Америке, но некоторые товарищи, типа Лаврова, они более такие, знаете, более нормальные употребляют слова. И что мы видим на деле, да, я уверен, что до 9 августа, именно ближайшие 10 дней, массовых обстрелов Украины, дорогие друзья, вуаля, не предвидится. Все, Российская Федерация засала. <laughs> они реально вообще, ну вот, извините за французский французский, усрались. И в ближайшие 10 дней то, что они готовили ужасающие, значит, просто обстрелы Украины. Помните, они нам говорили по 500 дронов, по 700, по 1000 дронов, мечтают о 2000 э, этих своих шахедов направлять в Украину. Да? Вот на этой неделе, дорогие друзья, ничего этого не предвидится обосрались. Вот так. Поэтому ждем, что будет ровно... Вот я думаю, что Дональд Трамп имел 10 дней в виду именно это, что обстрел Украины гражданского населения нужно прекратить. Поэтому заметили, как они уже точечно начали стрелять по Украине, да? То есть, ну, к сожалению, убили куча людей в Запорожье сейчас да. ударили, по-моему, по Харьковской области, там тоже кого-то... Убили баллистическими ракетами. Но теперь уже осторожно начали стрелять. Дорогие друзья, все-таки слова Дональда Трампа действуют в этом направлении. Меньше обстрелов гражданского населения в Украине. Короче говоря, еще раз за мой, извините за мой французский, обосрались в Москве. Добре, а после 9 серпня на какие даты может быть небезопасными для украинцев? Ну там очень серьезная ситуация, сложности у нас могут быть 22-23 24 серпня, я еще украинскую, да, а для русскоязычных, кто меня смотрит, у меня и на мой канал подписаны много из-за границы, ну и все больше понимают русский язык, поэтому это 22, 23, 24 августа, вот самый такой пик опасности, да, там жесткие такие аспекты могут быть, поэтому, дорогие друзья, берегите себя в это время и подписывайтесь обязательно на мой канал, чтобы четко знать, когда чего. Где мешать? У меня каждый раз недельные обзоры в Атроском. И мой сайт, где вы можете мне заказывать и натальные карты, и годовые соляры, гороскоп переезда и все, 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 что для вас может быть в жизни интересовать. Ну, например, поступление в ВУЗ вашего ребенка, куда его направить? Потому что очень важно стать летчиком, если вы сможете летать и, и не ползать где-нибудь в шахтах, если вы захочете, захотите стать шахтером. Угу. Всі посилання будуть в описі до цього відео, друзі. Майте на увазі, а ми продовжуємо, тому що бачили ми повідомлення в пабліках, і вони досить тривожні, тому що вони пишуть про те, що в Запоріжжі підскочив радіаційний фон. Що відбувається на ЗС? Ще раз, дорогі друзі, абсолютніший фейк, ні вірте ні всім цим. Ці... гиалуроновым этим э, ведьмам вот эти вся, всякие твари которые себя накачивают в попу потом говорят какие они великолепные э, пророчества у них все сбываются там всякие тихие там не слушайте это полные твари дорогие друзья а вот эта фейковая информация что чувак там поехал с этим счетчиком у него надо этот счетчик забрать еще по голове дать и вообще не нагнетать ситуацию нет никакой, значит, радиации на Запорожье и в Запорожье. Ничего до сентября не предвидится. Uh -huh. А в вересне что может быть? А в вересне там будет у нас солнечное и лунное затмение. А там посмотрим. Коридор uh -huh. затмений между 7 и 21 сентябрем. Там эти враги, когда они поймут, что дело пахнет табаком, все заканчивается... І, взагалі, Трамп будет настаювати на тому, щоб Запорожская з була передана Україні, ані чуть сделать здійснити. Добре, тоді рухаємося далі, тому що Кадиров не з'являється на публіці після повідомлень про госпіталізацію в Туреччині. Що з ним? Який стан здоров'я чи правдиві чутки про те, що Кадирова вже немає в живих? Кадиров фумір. мене от показує інформація, що чоловік з чорним лісом одягнений в красне – значит, в гробу. Человек с мантией над ним ангелы, значит, демоны, он бровью круг в руке держит анг-крест. Ну все, Кадыров точно так же сдох, как сдох Жириновский, но объявили после смерти Жириновского, прошло еще месяца два. Так что, когда вы сказали, что, ну вот мы слышали, что он где-то тонул, где-то в бодрыми? ни хрена он не тонул. Просто у него коньки отбросились прямо на земле, на пляже. Подумайте сами, а как Кадыров сам по себе мог пойти в море без охраны и где-то тонуть вообще? Он сам по себе не может перемещаться без охраны 50 человек, понимаете? Да, вот звездный Харар конкретно показывает жизнь человеческая окончена. Що буде в зв'язку з цією подією в Чечні? І як це вплине взагалі на Росію, російську армію і війну в Україні? Адже ми знаємо, що чеченців також вистачало на теренах України свого часу? Ну там буде кровна ніска що Клам, значить, Кадирова, в общем-то, його головний основатель. Ну, и, правда, у него был там папа, которого ФСБ КГБ подорвало 9 мая какого-то года, значит, на стадионе, как вы понимаете. Ну, в общем, там начнется резня, дорогие друзья. Чечня, скорее всего, не скорее всего, а точно в ближайшие два года станет независимой самостоятельной республикой. Там будет гражданская война, и она таки отделится от Российской Федерации. И там будет совершенно другой клан править, никак не связанный с Кадыровым. и многие люди, которые сейчас находятся в Лондоне, а диссиденты Чечни вернулся к себе народу. Чи правильно, я разумеюсь, что это достаточно сильно попливає на российскую армию и они, возможно, чинитимуть меньше тиску. Ну, однозначно, ну и конечно же теперь у них не будет возможности пользоваться полицейскими чеченскими, ну в Чечне, вы знаете, прямо возле Кремля там целые чеченские а, диаспоры живут, которые вдруг что-то случится, идут на помощь нынешним бандитам, да, которые uh -huh. осваивают Российскую Федерацию. А, ну, их они будут все изгнаны из Москвы вот, вот, вот в ближайшее время. А, власть полностью хочет захватить себе ФСБ КГБ, но у них, видимо, ничего не получится, особенно когда они столкнутся сейчас с московскими властями. И я знаю того человека, это Собянин, который может все-таки победить КГБ-ФСБ. Вот, вот сейчас будут очень большие стычки между московской властью и ФСБ-КГБ. А на стороне, кстати, московской власти неожиданно могут быть чеченцы. Вот. Но в любом случае они рано или поздно будут изгнаны из Москвы. Зрозуміло вас. Переходимо до теми, яка стосується вже українців набагато більше, тому що Євросоюз погрожує нам буквально припинити допомогу, якщо ми не повернемо незалежність антикорупційним органам. Як взагалі буде розвиватися ця ситуація і чого чекати від ЄС? Ну, все давно рішиться благоприятно 31 июля. Потому что все боятся Зеленского, и многие из курортов повозвращаются в Верховную Раду. Ну и они должны проголосовать. Если они не проголосуют за возвращение НАБУ, значит, то, ну, все, да, тогда власть же Зеленского может уже сильно пошатнуться, да. С другой стороны, у них безвыходное положение, и Зеленского они гораздо больше боятся, чем само НАБУ, которое против народных депутатов, многих. А уже антикоррупционные дела состряпало, и им только нужно отправить уже это в суд. Поэтому тут очень такая сложная ситуация. Но я считаю, что Зеленский совершил грубую ошибку, когда он подписал это в один день. Он не обращался, к сожалению, ко мне. Я бы ему напрочь это запретил. Но ну, а сейчас он фактически теряет свой второй срок. Дорогие друзья, Зеленский совершил очень грубую ошибку, я никогда не был против его власти, против него самого, но на горизонте появляется залужный, который поддерживает Ренат Ахметов. Не случайно сейчас залужный снялся в журнале Вок, который mm -hmm. принадлежит Ату Ахметову. Зеленский отстранил премьер-министра Шмыгаля, который был Ренат Ахметовский. У них, короче, они там начали бить между собой, видимо кастрюли и склянки и тарелки. Поэтому могу вам сказать только одно. С этим воспользуется Залужный, который, снявшись в журнале ВОК и дав интервью значит, Кошкиной, которую спонсировал тот же Ренат Ахметов. Залужный идет в президент, и у него есть именно осенью стать, все, стать президентом. Потому что я всегда говорю, первую половину года есть все шансы у Зеленского, пока Юпитер находился символ власти, успеха и счастья в знаке его асцендента. Кстати, дорогие друзья, можете на натальной карте меня заказывать и узнавать, где у вас асцендент. Несмотря на то, что а, з, водолей по гороскопу Зеленский, ну вот у него асцендент был в И мы помним, какой рейтинг, взлет такой был, все за Зеленского. А вот сейчас Юпитер переместился в знак Залужного. Залужный у нас зодиакальный знак рака. И Юпитер ⁇ символ власти, успеха, процветания. И, э, осенью будет, вот, инсайт для вас от меня, я точно знаю, что осенью состоятся выборы. И у Залужного есть все шансы победить. Юпитер ⁇ символ власти, успеха. Звезда королей находится в знаке рака. А рак это есть Залужный. Залужный родился под знаком рака. Власне, в мережі нещодавно ширилася інформація про те, що в Альпах відбулася таємна зустріч, зокрема з Залужного Єрмака, Буданова, аби начебто скинути Зеленського. Чи правда це, чи все ж таки дезінформація? Повна дезінформація. Харар говорить, гаваріть, Человек без голови, не подвізне розрушительне градус. Це вся фігня повна. Угу. А... Думаю, в Кремлі який… Который... хотят скинуть Зеленского, они готовы на кого угодно, даже на Залужного, только не иметь дела с Зеленским. Потому что понимаете, что такое поражение Москвы и что победа Москвы? Поражение Москвы – это переговоры с Зеленским, на чем настаивает Трамп, чтобы они встретились. А уже переговоры с любым другим человеком, не Зеленским, говорят о том, что Россия победила в этой войне. Uh -huh, uh -huh. Справа принципу. Абсолютно, no, якщо повертатися до цього скандального закону про набу та сап, скажіть, будь ласка, чи може статися розкол у Верховній Раді в зв'язку з цими подіями, і чи справді нардепи слуги народу відмовляються голосувати за повернення незалежності САП та Набу? Да, особенно на тех, кого заведены дела. Знаете, mm -hmm. <свят> в чем делать. И в это все очень сложно. Mm -hmm. Вот мы все увидим 31 числа на ретроградном Меркурии, а на ретроградном Меркурии все законы восстанавливаются. И вообще, когда Зеленский подписал закон о -э набу бу на ретроградном Меркурии, я точно на своем Фейсбуке и, <свят> значит, на своем Телеграм-канале то тоже на него Влад Рос Астра есть такой Телеграм-канал, сказал, что все четко придется ему этот закон переделывать, переподписывать. Ну, нельзя на ретроградном Меркурии что-то делать вообще. Ну, и Зеленский лоханулся, извините, дорогие друзья, я тоже как бы понимаю вас, особенно кто за Зеленского. Это его грубая ошибка, которая может ему стоить президентство, к сожалению. Ну, 31 числа мы увидим, если Верховная Рада проголосует за новый закон, значит, раскола нету партии Зеленского. А якщо все таки не доберуться голоса? Ну, значить, крах, крах маномона большинства в заближах время. Подозреваю, то все таки не случиться. Власне, є насправді ще один закон, який підписав Зеленський. Він дозволяє службу за контрактом для громадян України віком від 60 років. Чи свідчить це про те, що в нас критично нині не вистачає людей в лавах ЗСУ? Ну, могу вам сказать очень большую тайну. Вы уж понимаете, что Влад Рос очень открытый, он всегда говорит, как есть. Его. Российская Федерация в среднем набирает в месяц на войну в Украину мясо не 30, не 40, не 50 тысяч, как говорит там у нас этот, Медведев или этот, двойник Путина там, и так далее, а всего лишь в среднем 21, 22, 22 тысячи человек э, в месяц. Mm -hmm. Украина никаких 30 не собирает тоже. Дорогие друзья, внимание, цифра. 7 тысяч людей мы набираем в месяц, э, которые идут на ноль. Да? А, ну, понятно, что у нас полнейший недобор, недокомплект, невозможно людей, которые не хотят воевать, куда-то направить. Поэтому <laughs> неважно, какой возраст, там 60-65 лет, там, но если человек хочет как бы, пойти почувствовать порох, даже если ему 61 или 62 года, да, прекрасный закон. Э, ну, х, ну, знаете, очень много патриотов после 60 лет, которых не брали в армию. Но ну, слава богу, что такой закон появляется, что можно идти в это время в армию. Ну и контрактники, если вы вам от 20 на 25 лет или от 18 до 25, вы тоже можете идти по контракту. И там очень хорошие деньги предлагаются, потому что молодость ценится да, на фронте войне. А, но ну, у нас очень большой недобор. Нам хотя бы 20 тысяч в месяц набирали, а всего лишь 7. А чи будут женщины ставать на облик в ТЦК в ближайший рік, например? <клес> До да, выборов точно не будет. Так что спокойно, спокойствие, спокойствие, только спокойствие. До 26 октября, туда уже наметились все выборы, и уже откровенно Тимошенко тут уже вышла своей предвыборной речью, как вы понимаете, она спортикова тут встретилась на канале то ли 24-м, то ли Эспрессо, эспрессом, оббутаться. А у всех началось, все понимают, видите, закулисно все понимают, что осенью выборы так mm -hmm. Так, что войне осталось, скорее всего, быть недолго, немного. А оно, а, сня, а то, что залужный снялся в журнале Волк, у него там статьи появились, Пушкина его снимает. Вот, дорогие друзья, они там уже за кулисами все решили. Война закончится осенью этого года. А, власне, мы с вами сегодня говорили про зустріч Зеленского и Путина, и что Россия будет вважати это своей поразкою. Тем не менше, в три месяца, чи ли эта зустріч? Я вам хочу сказать больше. Никогда Зеленский с Путиным не встретится. Или с Лили Путиным, или с Полу Путиным. Посмотрите... Такой чувак там ходил в Санкт-Петербурге, тройник то ли, или четверник вообще, это даже не двойник был, понимаете, там. И где он в какой-то подворотне давал интервью, а, значит, и получил медаль от Патрушева, который вообще какой-то особой должности сейчас не занимает, еще тот ему не пожал руку. то есть светочу жизнь Владимиру Путину не пожал руку какой-то Патрушев. Так, а якщо говорити про закінчення або так видвінуло руку, хотів знімати щось. То слід що. тобто, Путін протянул этот тройник, или какой? Я її даже даж его не называют. А вот то йому не подав руки. Якщо ми говоримо. При медалі, Зрозуміло Влад. вас. Так, якщо ми говоримо про закінчення війни або ж навпаки про її продовження, насправді чи може війна затягнутися ще на 5 років? Но ну, она такая, может, стадию АТО перейти, такая тягущая, там, без особых обстрелов там, и так далее, до 29 -го года. Ну, все мои люди, которые подписаны на мой канал, заказывают натальные карты, годовые соляры, все знают об этом, что крайний срок Влада Росса, 29 год, как раз заканчивается период Юпитера и поведической астрологии. Юпитер в карте Украины находится в доме разрушения, войны, несчастья, беды. А буквально конец 29-30-й год начинается значит, период Золотого Сатурна в Доме бабок, во втором Доме гороскопе в Доме денег. Большие инвестиции, Евросоюз, НАТО. А яка доля, например, мест Донецк и Луганск в течение ближайших пяти лет? Ну, видимо, это канализация на улице, нет воды вообще. Mm -hmm. Приходится, как, знаете, там есть, ну, особенно в западных странах, собачка вышла на улицу, за ней курючек подбирают, но ну, придется этим курючкам пользоваться в собственной квартире и выбрасывать, как в средневековье на улице. Да. Вот. вот такую судьбу, значит, Донецкая и Луганска в ближайшие годы, я вижу, к сожалению, скорее всего, ничего не решится до 2030 года, но ну, а дальше там все у них будет меняться, и в конечном итоге все области, все и Крым войдут в состав Украины, но это уже будет уже после 2030 года, когда нас примут в ЕС, а ведь вы же знаете, что все хотят быть в ЕС, все хотят иметь счастливую, нормальную, размеренную жизнь без всяких войн и границ. Ну и, конечно, и Крым, и Донецкая, и Луганская область примкнут к нам, когда уже Российская Федерация развалится, уже не будет никакой России. Татарстан, Башкирия отвалится, да, Чечня, Дагестан в первую очередь дальневосточные регионы, ну и вообще многие территории еще отойдут, до Китая там, я практически уверен, что озеро Байкал станет северным морем Китая. В общем, у нас останется враг, это Москва и Московская область. Власне, поки що говорять дуже багато політологів про те, що можлива війна Росії та Європи. Що скажете ви, що кажуть зори? зорі, чи дійсно буде якась спецоперація Росії на європейські країни? Ну, этот уже фактично начало тієї війни, та цей... патрушев, так? что там мы, не, мы Калининград не отдадим, это наша вочина, даже не думайте на него значит, открывать рот там или еще да, что-то. И уже дроны полетели по Литве. Для уже разведывательные или какие-то. Ну и в сентябре у них учения в Беларуси. Короче, готовят прорыв через, через, литовскую страну, через Литву, значит, в Сувалский коридор. Поэтому у нас, есть вдруг у нас начнется неожиданное перемирие в Украине, то все эти аравы из 600 тысяч войск, которые находятся на территории Украины, где-то с 1100 отправятся в Литву, чтобы пробивать Сувалский коридор и попробовать пятую статью НАТО уже этой осенью. Там, дорогие друзья, они до сих пор не могут успокоиться. И, конечно, если вдруг что, они даже могут объявить всеобщую мобилизацию. Поэтому для этого закрываются абсолютно все мессенджеры, в том числе WhatsApp сейчас закроется, да, и останется только у них этот Макс, который они контролируют, и который они сейчас это делают, чтобы, чтобы запрещенная информация не проходила, и можно все блокировать в конечном итоге. Некий такой вакуум информационный будет уже рождаться в Российской Федерации. Ну и сразу закроются границы. Поэтому, кто еще не успел, уезжайте до 1 сентября. Потом можете и не выехать, могут в Российской Федерации закрыться а, все границы и всех будут брать на мясо, но уже бесплатно, потому что экономика Российской Федерации дышит на ладан и уже не будет кого привлекать за большие деньги. Поэтому, да, я думаю, что... Но смотрите, дорогие друзья, они на балтийские страны могут напасть, например, еще на Арву могут в Эстонии оккупировать прямо этой осенью. Но они нападут только в том случае, если будут Хоча б тридцятиднівний мирний період з України Зрозуміло вас. Дякую, Влада, за цю розмову за відповіді на мої запитання. Друзі, від вас ми як завжди чекаємо фідбеку, вподобаю коментарів під випуском. Обов'язково підпишіться на наш канал, якщо досі цього не зробили. Тисніть на дзвіночок, аби не пропустити свіжі випуски. І, звісно, що бережіть себе та донатьте на зсу. Побачимось.